яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцесвет, и бойцу на дальней пограничне от Катюши передай привет. И бойцу на дальней пограничне от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, уносила песню за собой. Выходила на берег Катюша, уносила песню за собой. Здравствуйте, дорогие друзья! В эти дни мы празднуем нашу великую победу. И сегодня мы вместе с Владимиром Владимировичем Бурматовым пришли в Сад Победы, который находится у нас в Челябинске, в тракторозаводском районе. Здравствуйте, Владимир Владимирович! Здравствуйте, Полина. Вот скажите мне, чем для вас примечательно это место? Чем оно дорого? Ну, это место знаковое. Оно знаковое для всей Челябинской области. Оно знаковое для Челябинска. Это сердце Танкограда, Да. это сердце тракторозаводского района города Челябинска. Ведь это первый день Победы, который Челябинск отмечает в статусе города трудовой доблести. Да, мы добились ведь этого. Мы этого очень долго добивались. Это было обращение ветеранов. Наши челябинские ветераны обращались ко мне. Это было несколько лет назад. Я уже был депутатом. И они просили, ну, говорят, вот есть города-герои, понятно, города воинской славы. Но ведь Челябинск и Магнитогорск, они точно так же ковали победу. Тыл фронту, здесь совершался трудовой подвиг. Отсюда люди уходили на фронт, и, к сожалению, многие не вернулись. Здесь вставали к станку как к оружию и шли на завод как на фронт. И здесь действительно победа в буквальном смысле слова была выкована. Каждый пятый танк вышел из ворот Челябинского танкового завода, теперь это Челябинский тракторный завод. Здесь делалась броня, здесь делалась сталь для патронов, мин, фугасов и так далее. То есть больше, чем наш регион, фронту мало кто дал. А городов трудовой доблести у нас не было. И мы боролись за это. Мы приняли закон в Государственной Думе, который дал возможность нашим городам вот это 9 мая отпраздновать в этом высоком статусе. Нас поддержал президент, и я теперь могу нашим ветеранам сказать не только большое спасибо за то, что они освободили страну, за то, что они ее отстроили после войны, за то, что они создали современную промышленность и наши города. Я им могу еще сказать, что вот то, что вы просили, то, что вы мне поручали, то, за что мы собирали вместе подписи, мы огромное количество подписей собрали, там десятки тысяч людей подписывались.
это сегодня состоялось. И у нас и Челябинск, и Магнитогорск являются городами трудовой доблести. Здорово. Владимир Владимирович, вот я помню это место, когда это был еще такой запущенный пустырь, ну не такой, знаете, еще не совсем обустроенный, а сейчас это красивый парк. Здесь много красивых мест, где можно пофотографироваться, где можно прогуляться. Вот это очень важно, что он построен. Ну, мы это сделали за 4 года. Это, кстати, тоже был наказ моих избирателей, чтобы Сад Победы у нас ожил. Потому что действительно совсем относительно недавно, лет 5-6 назад, место было, ну, скажем так, нуждающееся в реконструкции. Я вот так вот мягко скажу. Было чем заниматься. И мы здесь сделали и сеть таких прогулочных пешеходных дорожек. Здесь вот можно здесь прям появились в разных такие местах. островки для всех возрастов. Есть и для бабушек, где можно посидеть, отдохнуть. Для молодых мам мы сделали здесь несколько детских площадок. Для ребят постарше здесь шикарный спортзал под открытым небом с настоящими тренажерами, гантелями, штангами там, и так далее. Детишкам здесь полазить. Очень много патриотики, конечно. Самая крупная в нашей области выставка военной техники. Здесь знаковое для наших моряков есть место. Мы его тоже вместе с ними обустраивали, потому что мы их поддерживаем. Здесь много памятников. То есть место стало центральным и с исторической точки зрения, и с точки зрения просто того, что можно прийти сюда и хорошо провести время. Но мы на этом не собираемся останавливаться. Так. Вот у нас есть здесь замечательный монумент, который сам по себе является еще и архитектурным памятником. Но вот так получилось, что в Саду Победы нет вечного огня. Да. И мы считаем, что это неправильно. Неправильно. И мы вместе с ветеранами сейчас хотим здесь сделать еще и вечный огонь. А еще одна наша задумка, она тоже, как мне кажется, связана с такой некой несправедливостью. В Челябинской области нет своего музея Победы. Во многих регионах он есть, а у нас его нет. А еще раз говорю, что вклад Челябинской области в победу, он огромен. И мы этого достойны. И вот мы сейчас будем работать над тем, чтобы вот в эту пятилетку мы здесь так все
сделали. Привели в порядок, да, да. привели в порядок. А в Теперь следующую? сюда не стыдно прийти. А на следующую пятилетку мы запланировали, что вот если Бог даст, и, значит, мы найдем на это ресурсы, мы здесь сделаем музей Победы и вечный огонь. И тогда это будет такой действительно завершенный комплекс. А почему я еще пятилетками рассуждаю? Ну, во-первых, это удобно, планировать проще. Всегда же пятилетками работали. Все новое – это хорошо забытое старое. А еще одна тема – это то, что все-таки грядет у нас очередной юбилей 80-летия Великой Победы. Да. И хорошо бы нам к 80-летию успеть это все реализовать. Правильно. Тогда действительно это было бы очень здорово для того, чтобы увековечить историю Танкограда здесь, в его сердце, в тракторозаводском районе, откуда выходили эти танки, где их делали, увековечить трудовой подвиг, воинский подвиг южноуральцев, которые уходили на поля Великой Отечественной, которые трудились в тылу, которые восстанавливали города. И к 80-летнему юбилею Победы уже подойти с вот этими достижениями. Здорово. Владимир Владимирович, вот пандемия отступает, но все равно еще не прошла. А вот как в этом году вы планируете поздравлять наших ветеранов? Я ко всем заеду. Обязательно. Я у каждого побываю в гостях. Вот ветеранов, к сожалению, тех, кто живет на территории моего избирательного округа, ну, жизнь есть жизнь. И пандемия, кстати, тоже внесла свою печальную лепту в это. Их становится все меньше. Да. Ну, вот прям вот Жалко очень. очень. И сейчас еще и многие продолжают соблюдать из них режим самоизоляции. Беречь себя, это правильно. Но праздника-то хочется. Конечно. И им хочется, и Это нам их хочется. праздник. Да. А для нас тоже День Победы без ветеранов, это, ну что это за День Победы?
Поэтому я, конечно, ко всем съезжу. Вот сколько есть, у меня остались районы, где уже только один, представляете, остался вот ветеран. Это очень больно осознавать, что они уходят, что уходят вот люди, которые эту победу своими руками нам принесли, нашей стране, миру всему, освободили мир от фашизма. И я, конечно, каждого заеду поздравить и обнять, и поговорить, потому что они этого очень ждут. Я вспоминаю прошлый год, тогда и заехать нельзя было, ну, потому что мы в это время вообще все по домам сидели, еще карантин был. И у меня, значит, помощники им передавали планшеты. Я из дома их обзванивал по видеосвязи и поздравлял. И вот, ну, казалось бы, ну что, ну, позвонил, поздравил. Там это, я считал, что это больше для меня важно, что не оставить без внимания там и так далее. Но это, я считаю, это долг. А я с ними же со всеми общаюсь, и они до сих пор вспоминают вот эти вот звонки. Они говорят: помнишь, ты нам звонил вот 9 мая, нам так неожиданно и приятно было получить вот это вот поздравление. И говорит, мы не ожидали, что, ну, потому что мы сидим на самоизоляции. Вот. В этом году, конечно, попроще. Мы с волонтерами с нашими заедем, вручим подарки им, поговорим, там, значит, как водится. Вот. Поэтому ни один ветеран у нас не останется без внимания, но у нас же есть не только ветераны Великой Отечественной войны. У нас есть ветераны труда. Да. Тоже наши волонтеры пойдут поздравлять их. Где-то я успею заехать, но их у нас побольше. И, значит, волонтерские отряды обязательно уделят им внимание и позаботятся о них, привезут им подарки к 9 мая. У нас есть дети войны, такая вот категория. Да. Тоже это такие истории, знаете, там тяжело им пришлось, все тяготы войны они встретили еще будучи совершенно маленькими. И у многих родителей погибли на фронте. Трагические такие истории. К ним тоже приедут наши волонтерские отряды и обязательно их поздравят труженики тыла. Те, кто у нас на Челябинском металлургическом комбинате, на ЧТЗ, кто лил сталь, кто делал танки, кто в Кыштыме, в Верхнем Уфалее, в других городах нашего округа ковал победу, выковал ее. Для меня это еще и личная история. У меня история моего деда Алексея Васильевича Майорова по маме. Она связана с работой на Златоустовском предприятии. Он делал стрелковое оружие туда, Тульский оружейный завод войну эвакуировали. Потом делали ракеты уже после войны. И я это все воспринимаю через личную призму, но 9 мая вообще такой очень личный праздник. У нас же у каждого история вот наших семей, она связана с этим неразрывно. Поэтому это главный наш день, и, конечно, в главный наш день мы будем рядом с нашими ветеранами. Да, 9 мая, конечно, нужно помнить, это очень важный день. Вот моя бабушка, она всю жизнь всегда говорила, все можно пережить, лишь бы не война. Вот в точку, потому что когда мы к ним приезжаем поздравлять, а для них это же тоже праздник со слезами на глазах. И вот рефреном они всегда повторяют, вот все переживем, пандемию, там, все что угодно, лишь бы не было войны. Хотят ли русские войны, спросите вы утешены, отчерепашенные полей и у берез тополей. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат, и вам ответят их сыны. Хотят ли русские, хотят ли русские войны? Не только за свою страну солдаты гибли в ту войну, но чтобы люди всей земли спокойно ночью спать могли,
памяти тех, кто воевал, кто нас на Эльбе обнимал, мы этой памяти верны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны? Да, мы умеем воевать, но не хотим, чтобы опять солдаты падали в бою за землю горькую свою. Спросите вы у матерей, спросите у жены моей, и вы тогда понять должны, хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны. Владимир Владимирович, вот большинство наших зрителей живут в сельских территориях. Вот там все-таки жизнь посложнее, мне кажется, чем в городе. Вот какие самые большие сложности возникают с людьми, которые живут в сельской местности? Вот на ваш глаз. Ну, вот вы на этот вопрос уже отчасти ответили. Там нет того, что есть в городах. Мы сейчас находимся в парке, который здесь мы построили за несколько лет. Когда я избирался депутатом от своего округа, во многих наших сельских территориях ничего подобного не было даже близко, но не было не только парков и скверов, не было ни набережных, ни физкультурных комплексов, не было там каких-то элементарных вещей, там, типа стадиона, например. И мы начали сельскими территориями заниматься отдельно. Мы сегодня, например, в Каслинском районе делаем целую рекреационную зону, такую большую, где у нас и спортивные площадки, и, значит, детские площадки, и прогулочная зона. Но опять, что центром этой зоны является? Сквер защитников Отечества. Наша патриотическая доминанта, которая является вот основной. То же самое касается других сельских территорий. Там, скажем, Кунашакский район. Строим сейчас стадион, строим школу, но уделяем внимание и увековечиванию памяти защитников Отечества. Потому что без них бы не было ни стадионов, ни школ, и нас бы с вами тоже не было. Опять же, там в том же Каслинском районе, про который я уже сказал, там тоже стадион новый сейчас будет построен. Возьмем Низипетровский район, еще одна сельская территория. До туда вот ехать не доедешь, там, что называется. Но мы сейчас там строим ФОК. Таких, честно говоря, ему и Челябинск позавидует еще тому, какой там будет физкультурно-спортивный У нас артисты оттуда приезжали, рассказывали, такие довольные. Мы там сейчас делаем набережную. Там будет благоустроенная набережная, там река Нязя проходит. И вот там будет шикарная набережная, абсолютно современная, такая вот, это прям вот урбанистика такая, знаете, будет, как и положено, как и должно быть. Просто вам вот артисты приезжают, говорят, что это там вау, чудо, а для меня это не чудо, для меня это возвращение людям того, чего по чьему-то недосмотру просто, по какому-то вот такому нелепому, досадному недоразумению они долгое время были лишены. Там, возьмем Красноармейский район. То же самое. Сейчас завершается реконструкция там большого стадиона. Там, он будет принимать соревнования, в том числе всероссийского уровня. Он к этому будет готов, понимаете? И мы понимаем, что там дальше делать во всех вот этих вот сельских территориях. Но это то, что касается благоустройства. Но это только одна часть. Мы там будем строить дороги. Вот сейчас я формирую народную программу на следующую пятилетку. И люди, одна из основных проблем — отсутствие дорог, вообще полное отсутствие всяких дорог. Отсутствие не то что асфальта, даже грейдирования. Там, просто вот танки за нами, там вот только на танке и можно проехать. Техника, значит, не гусеничная, там просто-напросто не пройдем. Вот мы эту ситуацию сейчас начали
и исправлять. Вот в Красноармейском районе строим дорогу, там участок небольшой, но очень важный он будет, где ее вообще никогда не было. Просто там сейчас нет ничего, там в принципе, проехать нельзя. Но есть еще одна тема, которая непосредственно с людьми связана. Она касается вопроса сельских надбавок. Она касается тех, кто живет на селе. Они их называют колхозные надбавки. Ну, понятно, потому что заработали они эти надбавки к пенсии, они достаточно существенные, плюс 25%. Значит, они их заработали, работая в колхозах и совхозах. И вот сейчас многие из них, к сожалению, этих надбавок лишились попросту, переехав в города. Понимаете? Вот всю жизнь он работал на селе. А теперь не считается. А теперь даже не государство, а какие-то чиновники ему сказали: ну ты же теперь в городе живешь, ты уже не сельский житель, значит тебе надбавка не положена. Я это рассматриваю как несправедливость. Это точно, это несправедливо. Потому что я говорю: послушайте, а что, вы перечеркиваете заслуги человека, которые у него были? Он всю жизнь на селе, где ни медицины, ни социальной инфраструктуры, там, условия очень тяжелые. Вы перечеркиваете эти заслуги. С какой стати? Он переехал, на пенсию в город, там живут его дети, там сегодня у него родственники. Но признание заслуг должно сохраниться. Мы должны заботиться о людях. И вот мы сейчас внесли в Государственную Думу законопроект, который сохранит сельские надбавки даже тем, кто переехал в города. И это будет знак уважения к тем, кто по 30 лет и более, кто-то по 40 лет, всю жизнь фактически, отработал на селе, теперь, уже является городским жителем, но обязательно, с моей точки зрения, эти надбавки должен сохранить. Мы это сделаем. Плюс 25% к пенсии они будут у нас получать. Владимир Владимирович, это очень важно. Это очень важно. Удачи вам, чтобы все получилось. Владимир Владимирович, а вот за последний год ветераны с какими проблемами обращаются? Ведь мы такой тяжелый ковидный год пережили. Самый тяжелый, с моей точки зрения, год, и самый был он беспредельный с точки зрения отношения к людям старшего поколения со стороны
коммунальщиков, Да уж. со стороны управляющих компаний, со стороны всех вот этих вот служб безобразных ЖКХ. Ощущение, что для людей они не делали вообще ничего, при этом деньги с людей собирать они не забывали. У нас, наверное, если раньше где-то 40% было обращений, связанных с ЖКХ, здесь почти 100%. Представляете? То есть я в этом году, особенно этой зимой холодной, насмотрелся на вымерзшие кварталы, когда дома замерзали целыми кварталами. То есть не один дом, там, не два, не три, а целый микрорайон замерзал. Я видел иней в одежных шкафах. То есть настолько замерзали дома, что не на стенах, а в одежном шкафу иней. Залитые на 1,5 метра нечистотами подвалы. Просто безобразная ситуация. И мы в каждой ситуации, с каждым обращением за людей боролись. У нас практически, наверное, это 80%, если не больше, таких обращений, а мы их получили 21 тысячу за этот созыв, вот я за 4,5 года 21 тысяча обращений. Мы их практически все завершили с положительным результатом. То есть мы добились того, что интересы людей были защищены. Но биться с вот этими управляющими компаниями приходилось очень жестко, и мы зачастую прокуратуру подключали, работали вместе с сотрудниками правоохранительных органов, потому что доходило же до чего? Они подписи подделывают под актами, да. Подписи жильцов, там, говорит, у нас таких людей там в принципе никогда не жило. И у нас сейчас вот уже по итогам зимнего периода у нас большое количество отремонтированных, приведенных в порядок подвалов, куда спуститься нельзя было. Отремонтированных систем отопления. Мы целый ряд домов на территории нашего избирательного округа сейчас поставили на капитальный ремонт на это лето, а они стояли на 2042 год, кто стоял. Представляете? Бабушки ко мне приходят, плачут, говорят, мы можем не дожить до 42 года, мы можем не дожить до капитального ремонта. Мы добились того, что этот капремонт был перенесен на этот год. Значит, замена окон в подъездах, там, ремонт этих подъездов, где по 30 лет ничего не ремонтировалось. Мы сейчас, смотрите, вот даже просто посмотреть. Вот мы на ЧТЗ сейчас находимся, Тракторозаводский район города Челябинска. Мы в этом году здесь перешагнули планку 100 отремонтированных дворов, просто благоустройство дворов. В металлургическом районе чуть меньше, там 90 с лишним дворов отремонтировали. То же самое в наших городских округах. Снежинск. Ремонтируем дворы в этом году. Верхний Уфалей. То же самое. Ремонт дворов обязательно состоится в этом году. И это очень большая работа, но я к ней как отношусь? Вот одну историю расскажу. Веду прием. Приходят бабушки, говорят, у нас инвалид в подъезде. Он упал, потому что нет поручня. Вот нет элементарного поручня в подъезде. Помогите нам с поручнем. Я говорю, слушайте, мне вас жалко. Мне, во-первых, жалко этого инвалида, потому что, вот какие-то безалаберные вот эти вот люди из управляющей компании не могут приварить элементарный металлический поручень. Во-вторых, мне жалко вас, потому что вам надо идти на прием к депутату Государственной Думы, чтобы добиться восстановления вот этой элементарной абсолютно справедливости. В общем, я прям с приема позвонил в эту управляющую компанию. Я говорю, мне вот сейчас еще примерно час здесь прием вести осталось. И где-то полчаса до вас ехать. Если через 1,5 часа в этом подъезде не будет приварен поручень, не обижайтесь потом. Значит, когда я до туда доехал, поручень был на месте, все было в порядке, и там завершались работы вот этой вот управляющей компании. Но у меня только один вопрос. Почему не сделать все сразу? То есть, да, зачем почему? доводить до того, что люди пришли к депутату, что я подключил там прокуратуру, мы там всех, нагнули, как говорят, да? Почему не сделать просто по-человечески свою работу? Почему надо 30 лет игнорировать просьбы людей о ремонте подъезда, о ремонте кровли, чтобы все протекло,
и теперь ему придется там тратить свои деньги. Но уж чего я совсем не могу понять, это когда там делают, условно говоря, капремонт дома, но делают так, что я потом некоторых по 3 раза заставляю переделывать уже за свой счет. Я говорю, слушайте, сделайте 1 раз. Подпишите акты у жильцов, не подделывайте подписи, получите свои деньги, никому же не жалко. И люди будут стоять, вам аплодировать, что вы хорошо сделали капремонт. Нет, надо накуролесить, надо набедокурить, надо, чтобы мы приехали, значит, всех отодрали, чтобы уголовные дела там им светили за это. И после этого 3 раза достают деньги из кармана и за свой счет уже это переделывают, оставаясь не в прибыли, а в минусе. Ну, если по-хорошему не понимают, значит, будем так дожимать эту ситуацию, потому что мы работаем в интересах граждан. У нас вот ничего личного. Всех люблю, пусть никто не обижается, но у меня есть мои избиратели, мои ветераны, пенсионеры, которым тяжелее всего приходилось в этот пандемический год. Я отстаиваю их интересы. Иду я по городу, любимому городу, венчается зорькою золотистый рассвет. Когда-то с котомкою, да с верою гордою, сюда на строительство мой отправился дед. Взлетая над кранами, над майскими травами, за горы уральские моя песня плывет. Челябинский тракторный, Челябинский тракторный, Челябинский тракторный, мой любимый завод. Когда в дни суровые, жестокими сводками на душу давили нам тяжелей, чем свинец. Да с добровольцами, с друзьями-погодками ушел корпус танковый мой безусый отец. Взлетая над кранами, над майскими травами, за горы уральские моя песня плывет. Челябинский тракторный, Челябинский тракторный, Челябинский тракторный, мой любимый завод. Иду по Челябинску, любимому городу, а скоро с наследником зашагаем вдвоем с улыбками добрыми, охоткою твердою на смену рабочую проходную войдем. Взлетая над кранами, над майскими травами, за горы уральские моя песня плывет. Челябинский тракторный, Челябинский тракторный, Челябинский тракторный, мой любимый завод. Челябинский тракторный, Челябинский тракторный, Челябинский тракторный, мой любимый завод. Владимир Владимирович, вот в нашей прошлой передаче вы рассказали нам о выполненных 20 тысячах наказах. И уже, я так понимаю, начат сбор следующих наказов. Вот скажите, вообще как вы с этим справляетесь? Это, во-первых. Во-вторых, какие новые наказы? Пошли какие-либо новые наказы, которых не было в прошлый раз? И вообще, как это все происходит у вас? Мы сейчас формируем народную программу. Действительно, у нас в 2016 году, когда я в предыдущий раз
избирался по своему избирательному округу, нам жители дали 20 тысяч наказов. Очень большое действительно количество. И мы тогда сказали, что вот если у нас получится отработать все, то есть чтобы я каждому мог смотреть в глаза и говорить, вот вы мне тогда поручали там ваш двор, ваш сквер, ваш подъезд отремонтировать, благоустроить, сделать, починить и так далее. Тогда я приму для себя решение, что, может быть, я еще поучаствую в выборах в Государственную Думу. Если вдруг не получится отработать эти наказы, ну что к людям ходить, с чем? Если мы там кому-то что-то пообещали, но не сделали. У нас же как бывает? У нас есть там депутаты, которые вот берут на себя повышенные обязательства, не собираясь вообще их исполнять. Я считаю, что этот подход, он нечестный. Это популизм. И он на один раз. Люди все очень быстро понимают, и больше, значит, им такой представитель в Государственной Думе не нужен. У нас подход был изначально другой. Мы все 20 тысяч наказов разбили по направлениям. Мы сформировали из них конкретный план действий. И я сказал, что вот за 5 лет мы их выполним. Мы их выполнили за 4 года. С опережением пошли. Поэтому это нам сейчас дало моральное право, во-первых, перед всеми отчитаться за исполнение этих наказов. Я сходил к ветеранам, отчитался. Сходил в коллективы производственные, отчитался. К учителям, в больнице. То есть где, вот люди, которые ко мне и обращались с этим. Сколько мы реконструировали скверов, сколько построили парков, сколько отремонтировали дворов, сколько решили проблем там, благоустройства, ЖКХ, защиты прав граждан и так далее. А второе, мы сказали, что теперь мы можем, не дожидаясь выборов, что очень важно, выборы у нас только в сентябре, до сентября еще несколько месяцев, в чем мы эти месяцы будем терять? Мы можем сформировать народную программу и уже исполнять новые наказы. И я могу сказать, что этим летом у нас будут такие примеры, когда будут выполнены уже наказы тех, кто вот подал, что называется, только сейчас заявки в народную программу. Дороги будут реконструироваться по вот таким вот заявкам. Это благоустройство будет проходить, какие-то объекты новые будут появляться. Все исходя из новых обращений граждан. И я считаю, что это очень хорошо, потому что, вот смотрите, сейчас до сентября, до выборов, мы многим людям покажем, что вы вот только что это принесли на бумажке, там написанное, опустили там мне в ящик в моих депутатских приемных, что там просьба там сделать, отремонтировать, там вмешаться, починить, там поставить на место там и так далее. Прошло всего там несколько месяцев там, и, условно говоря, там в июле или в августе они увидят уже результат конкретно. То есть здесь и сейчас. Вот вы сегодня попросили, мы, значит, спустя там пару месяцев уже это реализовали. Это народная программа, которая, значит, таким образом у нас будет сформирована. Я понимаю, что обращений там будет очень большое количество, гораздо больше 20 тысяч, потому что люди поверили, что действительно можно работать так, что про твои поручения не забывают на следующий день после выборов, а потом систематически на протяжении 5 лет их исполняют. Поэтому подход здесь будет точно такой же. Сейчас собираем вот эти вот обращения, и дальше мы их отрабатываем. Это главная задача вообще народного избранника. Все, что люди просят, он и должен делать. Это его работа. И здорово, хорошо, что вы это все делаете, потому что хочется, чтобы наши жители жили лучше. Понимаете, чтобы у людей жизнь была лучше. Это каждый хочет, и я думаю, что когда они к вам приходят, они приходят именно за этим. Приходят обычно, знаете, практически каждый прием у меня начинается со слов, люди приходят и говорят, мы уже ко всем обращались, никто нам не помог, и вот мы пришли там к вам. То есть они видят, что вот, депутат Государственной Думы, это вот там, он там приехал из Москвы, сейчас он точно решит. И я понимаю, что я не решить не могу. Потому что если я еще подведу этих людей, там же как, вопросы-то
я вот про Пойра очень эту историю рассказал. Вот классический пример. То есть его мог решить там сотрудник управляющей компании, там даже не глава района, там, не какой-нибудь там вице-мэр там, или еще кто-то. А его должен вообще-то решить просто вот работник ЖЭКа, там, просто работник ЖЭКа. А им пришлось дойти до депутата Государственной Думы. И таких обращений очень большое количество, поэтому у меня нет морального права им не отказать. То есть я не могу им отказать, потому что тогда, получается, от них уже все, от этих людей отвернулись. И подвести их я тоже не могу. То есть я там в лепешку разобьюсь, но я должен это сделать. Здорово. Ехал я из Берлина по дороге прямой, на попутных машинах ехал с фронта домой. Ехал мимо Варшавы, ехал мимо Орла, там, где русская слава все тропинки прошила. Эй, встречай, с победой поздравляй, нежными руками покрепче обнимай. Эй, встречай, с победой поздравляй, чарочку хмельную полнее наливай. Очень дальние дали мы с тобою прошли, и нигде не встречали лучше нашей земли. Наша Родина краше, и скажу не тая, лучше девушек наших нет на свете, друзья. Эй, встречай, с победой поздравляй, нежными руками покрепче обнимай. Эй, встречай, с победой поздравляй, чарочку хмельную полнее наливай. За весенние зори, за родную страну, да за карие очи я ходил на войну. Вы цветите пышнее золотые края. Эх, целуй горячее, дорогая моя. Эх, встречай, с победой поздравляй, милыми руками покрепче обнимай. Эй, встречай, победой поздравляй, чарочку хмельную полнее наливай. Спасибо. Владимир Владимирович, а какие самые важные слова вы бы хотели сказать нашим ветеранам? Но я бы хотел и к нашим дорогим ветеранам обратиться, и ко всем своим землякам. Вот очередной День Победы, очередная годовщина Победы. Это повод еще раз вспомнить о тех, кого с нами сегодня уже нет, но кому мы обязаны своей жизнью. О ветеранах, прошедших всю войну, освобождавших от фашизма Европу, дошедших до Берлина, о тружениках тыла, которые ковали победу, о детях войны, о каждом, кто внес вклад в победу над общим врагом. Вечная память тем, кого с нами сегодня уже нет.
И огромное спасибо, низкий поклон и благодарность бесконечная тем живым, кто вместе с нами сегодня отмечает праздник Победы. Живите долго, вы нам очень нужны. Мы от вас заряжаемся вашей энергией и оптимизмом. Дети учатся у вас, и огромное вам спасибо за то, что вы приходите в школы, в школьные музеи, проводите лекции, общаетесь с подрастающим поколением. Это бесконечно важно. Я всем хочу пожелать здоровья, а самое главное – мирного неба над головой. А мы с любыми задачами, с любыми вызовами, с любыми перипетиями справимся, если мы будем вместе. Главное, чтобы, как говорят наши ветераны, люди мудрые и прошедшие самое страшное испытание, которое вообще выпадало на долю человечества, главное, чтобы не было войны. Поэтому здоровья, счастья и мира вам, вашим близким и вашим семьям. С праздником! С Днем Победы вас! С праздником! День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы, порохом пропах. Этот праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы, порохом пропах. Этот праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы, порохом пропах. Этот праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Спасибо, с праздником!